Тор, ты видишь меня? О, чья-то голова. Это Астрид, сын Хеймдала. Астрид, вы целы? Где Я вы? уже не ношу имя Астрид. Теперь я зовусь Аксель. Ну как, вокалист популярной рок-группы. А, Ганзе. Астрид, отец дал тебе славное имя, и я намерен чтить его выбор. Аксель. Астрид. Нет, Аксель. Астрид. Аксель! Да хоть штепсель, послушай его. Ну хорошо, Аксель, где вы? Не знаю, волшебный взгляд еще не освоил. Твой отец учил меня, я научу тебя. Сосредоточься и вытяни руку. Хорошо, сосредоточься, закрой глаза. Тор! Как вы тут, ребята? А ты сам-то как думаешь? Мы тут в клетке из шипов. Да, это плохо, да. Ты нас спасешь? Да, конечно, но не сейчас. Я ведь призрак, вот. Видишь?